Всем привет, ребята! Вы на канале itm.by, и сегодня у нас на обзоре крутая игровая механическая клавиатура от фирмы Genesis Tor 300 RGB. Фирма Genesis зарекомендовала себя с хорошей стороны, много раз пользовался мышками, предлагал в подарки, никогда не было никаких проблем по гарантии, качественная пластмасса, это не бюджетные варианты, то есть это на уровне HyperX по качеству, поэтому всем рекомендую пользоваться Genesis. Вот такая вот коробка у нас идет, картонная, с их фирменным логотипом Genesis. Не окрашенный картон, Mechanical Keyboard написано, RGB Limited. Давайте смотреть. Так, ну по стандарту у нас тут доставать кнопки, специальный инструмент. Две наклеечки Genesis, они всегда ложат в комплект даже к мышкам и к остальным своим вещам. Инструкция в черно-белом цвете. Прикольно, что инструкция есть на русском языке, не надо будет вам переводить на какой-то другой язык. В принципе, разобраться тут легко. Также можно программировать клавиши без проблем. Сама клавиатура у нас сразу слышно, что это синие свечи. В принципе, на коробке тоже написано, что это именно синие свечи. Достаем, убираем такой поролон. Так, у нас для кабеля сразу хочу показать, у нас тут для кабеля специальные выемки есть, то есть мы можем его аккуратненько спрятать по центру, либо пустить сбоку, по бокам, как вам удобнее будет. Также, если у вас мышка есть, вы можете кабель мышки пустить через клавиатуру, чтобы не мешало, она не болталась просто так. Это очень даже прикольный вариант, мало кого я такого видел. Прорезиненные ножки, они имеют небольшой такой диаметр, но их тут 4 штуки, они такие более мелкие, но этого достаточно, я думаю, чтобы не скользить по столу. Плюс еще дополнительные ножки есть, прорезиненные тоже, для того, чтобы поставить клавиатуру под углом, кому как удобнее пользоваться. Давайте посмотрим, как оно выглядит. Устанавливаем ее на стол. То есть она, ну, видите, она немножко скользит, да. То есть если резко дернуть, она, конечно же, проскользит на этих ножках. Что будет без ножек? Без ножек намертво. Просто стоит мертво, не двигается. Свечи тут синего цвета стоят. Вот здесь на коробке написано, в принципе, вот switch, Blue Switch, пожалуйста, можете посмотреть. Потом RGB у нас эффект. Посмотрим, как она еще светится, будет это дальше в обзоре. По описанию тут у нас рассказывают нам, что это механическая клавиатура для геймеров с чрезвычайно быстрым временем отклика. Мы обязательно это проверим, правда ли это. Поддерживающая одновременное нажатие всех клавиш. N-Key-Low, то есть можно нажать на все кнопки и они нажмутся. Тоже проверим. Клавиатура оснащена прочным механическим переключателем с ресурсом до 50 миллионов кликов. 50 миллионов кликов это очень много. Так, кабель тут у нас 1,6 метра. Он в оплетке, естественно, как во всех крутых игровых клавиатурах, естественно, по-другому не может быть. Сама клавиатура выполнена, верхняя панель выполнена из металла. Да, то есть это металлическое основание сверху, а нижняя часть, к сожалению, выполнена с пластика. Это пластик, он не полностью металлический, видимо, чтобы уменьшить стоимость производства. По кнопкам. Кнопки действительно нажимаются очень быстро, синие свечи считаются самыми быстрыми, естественно, я думаю, все это прекрасно знают. Но громкость этих свечей, конечно, очень сильная. То есть, если у вас есть девушка, и она любит спать по ночам, то ночью поиграть в дотку не получится, к сожалению. Поэтому, опять же, обратите на это внимание. Шум — это очень главный параметр при покупке игровой клавиатуры, если вы живете не один. Дальше приступим к тестам уже клавиатуры, подключим ее к компьютеру и проверим на отклик, проверим высказывания, написанные на коробке. Вперед! Доставать кнопки тут тоже очень легко. Просто тянем вверх, и оно легко вылетает.
Чтобы почистить тоже очень удобно. Пожалуйста, вот наш свич синего цвета. Думаю, можно рассмотреть. Все спокойненько можем почистить клавиатуру, достать грязь, которая туда попала, и обратно вставить ее уже вручную. Все, и пользоваться дальше. Тестируем ее громкость на децибелы. Ставим наш шумометр. Конечно, это не супер точно, но все же. Так, давайте разберемся немножко по функционалу. У нас подсветочку, смотрите, можно выключать полностью. Можно увеличивать яркость. По режимам у нас нажимаем на кнопку INS. Можно менять подсветку. Куча разных режимов. Переливающуюся там и так далее. Ну, почти во всех клавиатурах сейчас есть такие функции. Такие прикольные. Подсветка работает быстро, не с задержками, так плавно все перетекает. Это очень приятно на самом деле. Потому что есть клавиатуры, в которых все так медленно. Тут у нас все суперски сделано. Прикольно. По цветам тоже можно вот тут переключать. Тут две кнопки Del и Insert, чтобы менять подсветки. Также у нас кнопка, нужно зажать клавишу Function, чтобы все это делать. Также у нас тут можно регулировать громкость. Тоже с помощью выключать звук. Ну, в общем, вот дополнительная панель. Для того, чтобы делать, что хотите. Видеть можно тоже любые кнопки, то есть как вам удобно, пожалуйста. Тут большой плюс в том, что это большая именно клавиатура. Здесь у нас есть отдельно нумпад для тех, кто работает, часто используют цифры справа. Очень удобно будет пользоваться этой клавиатурой. Опять же, для тех, кто любит поменьше, то есть эта клавиатура не для вас, к сожалению. Давайте посмотрим по отклику. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. Так, подведем итог нашего обзора клавиатуры. По шуму она около 85 дБ, это очень шумно. Если вы находитесь не один в комнате, конечно же, не стоит ее рассматривать для покупки. По качеству исполнения твердая десятка, тут качественная пластмасса, качественный металлический корпус, она тяжелая, в ней есть выемки для провода, можно протянуть его слева, справа или посередине. Это очень удобно, не во всех клавиатурах я такое наблюдал. По отклику, конечно же, однозначно плюс. Отклик очень быстрый. К сожалению, замерить программ таких не существует. Но сразу я использовал разные свечи, разные клавиатуры. Если сравнивать с коричневыми свечами или с красными, тут, конечно же, преимущество в отклике есть. Сразу чувствуется, что она намного быстрее реагирует. По подсветке RGB, она стандартная, такая, как во всех клавиатурах, в этот же бюджет. Тут куча режимов, куча настроек. Это уже можете сами затестить. Большой плюс, как лично для меня, так как я не только играю, но еще работаю, это наличие нумпада. Очень часто пользуюсь именно им, потому что это удобно. Для тех, кому он не нужен, конечно же, это не плюс, это скорее минус, так как клавиатура занимает больше места на вашем столе. В остальном, клавиатура крутая, я бы советовал ее к покупке. Она торгуется у нас в районе 200 рублей. Ссылочка будет в описании к этому видео. Можете переходить и приобретать. По любым вопросам обращайтесь. С вами был ITM Buy. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Всем пока.